И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас Portage G4 KD. Ой, 2-литровый, как вы все слышите, стучит довольно-таки хорошо. Пробег 95 тысяч, год 2012, как я понимаю, автомобиля один хозяин. Горит чек. Так, ну что, сейчас будем разбирать, дефектовать все навесное оборудование, ремень, ролики, все, помпа, генератор, поехала цепь, полностью все промерять, коленвал, насос масляный разбирать, смотреть, все, распредвалы, клапана, естественно же. После этого составлять список запчастей и работ. Отправляем клиенту на согласование и будем работать, скажем так, приступать к восстановлению мотора. Все подряд мы не меняем и не советую менять. Зачем, почему, я не понимаю. Когда заводская деталь в отличном состоянии, зачем ее менять на незаводскую, пусть даже оригинальная, но она будет не заводская, я не понимаю. Так, меньше слов, больше дела, давайте будем работать. Разбираем автомобиль. Катализатор. Катализатор в отличном состоянии. Нигде ничего не крошится. Все с ним замечательно. Видно, вот так сейчас фокусировалось. Все это дело. Поэтому, естественно, мы его удалять не будем. Оставляем. Навесное все поснимали. По навесному только один ролик под замену натяжной шумит сильно. Остальное все в порядке. Шланчики все снялись. Защелочки все целые. Это, конечно же, радует. Так, мотор внутри очень чистый. Для этого пробега цепь вообще не вытянута. Все с ней нормально, все с ней хорошо. По зазорам сейчас пробежимся. Впуск, выпуск. Ничего такого криминального пока не видим. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, ГБЦ и смотрим на цилиндры. ГБЦ у нас снято. Тут, конечно, полная беда. Второй, третий, четвертый, по-моему, примерно одинаковые затраты. Первый самый целый. Ой-ой, не знаю, выйдет, не выйдет. Здесь росточка очень глубоко все это дело продрало. Блин, даже не знаю, в ком больше. Примерно у всех одинаково. Видно, да? Естественно, это только будет на заводе видно гильзовка, либо росточка 0,5. Как обычно, здесь цепливое это место. Ну, как я говорил, и заднее место, вон по помпе видно. Пятак. Вот они. Здесь мы стали больше мазать герметиком. И, кстати, промеж прокладки тоже мажем. То есть она же двухслойная идет. И промеж слоями тоже герметиком надо подмазывать. Так, по крайней мере, понадежнее будет. Так, ну что, сейчас помпу отворачиваем, промежуток отворачиваем, колено, датчик достаем, 3 болта и блок разбираем. Смотрим, что там у нас с насосом и со вкладышами. Работаем. Ребят, мотор разобрали. Начинаем с блока первого. Посмотрели плоскости. Так, везде ровненько. Нигде никаких прогибов нет, все замечательно. Но видно, что никаких провелов газов здесь не начиналось. Все замечательно с блоком. Фрезеровку не делаем по поршням. Первый, второй ужас, третий ужас, четвертый ужас. Второй, третий, четвертый одно и то же на вид. На вид все одно и то же. Только первый отличается от них от всех. По поводу, еще раз говорю, росточка, так видно, да? Как это хорошо задрало. Вот, перерывается 0,5, выйдет, не выйдет, я не знаю. После того, как станок ставим, пойдемся, посмотрим. И там уже видно либо росточка, либо гильзовка будет. Опять-таки есть и хорошие моменты. Насос в идеальном состоянии. Вкладыши вообще как новые. И коренные, и шатунные. Зачем менять? Колено в размере. Вкладыши заводские идеальные, вообще не пошорканные. Проблем никаких не имеется с ними. Это у нас 4-й поршень. Здравствуйте, да? Здесь вообще сбоку все, уже все рассыпается. Галага. Здесь то же самое. Это у нас 3-й поршень. То же самое, сбоку все рассыпается уже. Это у нас 1-й поршень, самый живой. Кольца еще маслосъемные, более-менее, кстати, ходят. Это у нас 2-й. То же самое все. Кольца ходят, но весь удранный в усмерть. Но вкладыши живущие. Распредвал тоже не потертый. Сейчас головку рассухарим, посмотрим. На клапана полный капремонт, либо просто притирка, замена сальников. Ну и так, никаких больше замечаний нет. Под давление масла подачу заклеили, чтобы растушка не летела при росточке, либо гильзовке. Потом будем убирать, когда мыть. А так, в принципе, все готово. Сейчас составляем список работ запчастей, отдаем клиенту на согласование и уже будем приступать к восстановлению данного двигателя. Пока на этом все. Снова здравствуйте, пришло время собирать у нас Portage серебристый, все готово, блок у нас расточен, блок у нас отмыт, все везде отшоркано, все везде чистенько. 0,5 росточка, слава богу, везде вышла, все замечательно.
В данном случае стоят масляные форсунки для смазки стенок цилиндров, не для охлаждения, как заводские, типа для охлаждения стоят, брызгают на поршнях. Поршни, еще раз говорю, не предназначены вообще под масляную форсунку. Если хотите посмотреть, как должен выглядеть поршень для масляной форсунки, забейте мотор GTE JZ, GTE турбовый, то есть там прям видно, как должен выглядеть поршень, чтобы эффективно работала система охлаждения от масляной форсунки. А это все, ну, ерунда. Если ставить, то ставить уж именно для распределения на рабочую стенку цилиндров. Рабочая стенка со стороны выпуска, куда смещен палец. Палец поршня не четко по центру, вот именно смещен в эту сторону. В каких-то экстремальных нагрузках, какие-то моменты, когда заправили плохой бензин, детонация, она хоть мало-мальски будет это все дело гасить. Но опять-таки, еще раз говорю, это все решение принимает клиент, ставить, не ставить, кому, как. Кто-то говорит, прямо хочу ставить, кто-то говорит, нет, не хочу, не надо, мне не надо ставить этого. То есть, естественно, по пожеланию клиента. Поршня у нас Тейкин, кольца у нас ТПР. По поршням у нас 4 сотки зазора, в кольца сейчас будем делать 2,5-3 десятки зазора, промерять абсолютно все компрессионные, маслосъемные и так далее. Обязательная процедура. Со временем, естественно, уже знаем, все это дело с опытом приходит, какие кольца лучше всего ходят, где лучше всего заказывать. Естественно, сейчас даже от официального дилера заказывать так себе идея, потому как очень много приходит Made in China. Все это дело приходится брать с Эмират. Особенно, скажем так, тяжкая история была вот именно после февраля того года. С марта начиная очень много вот этого пошло подделок китайского и тому подобное, да. У нас в России начали штамповать и клеить этикетки, ну типа оригинал, на самом деле это полная чушь и подделка. Лучше всего, конечно, в данное время с Эмират, мне кажется, затаскивать запчасти. Там не было еще такого, чтобы что-то где-то подделка пришло. Да, долго ждать, но все же это получше будет. Обязательно все детали должны быть Made in Korea. То же самое масляные насосы касается, вот у нас их там стоит штук 10. Очень много Made in China приходит, но такие ставить насосы, конечно, мы не рекомендуем. Давление будет масла не то. И как там этот клапан сброса давления будет работать, тоже непонятно. Пружинка вот эта сломается, не сломается, непонятно. Даже если в оригинальных насосах она ломается, часто, особенно на моторах, это очень много людей жалуются. Именно новые насосы ставят, либо машины там 17-18 года, хоп, давление пропало резко. Ломается пружинка, вот и все. И появляется сброс давления через этот клапан. Это, конечно же, не есть хорошо. Так, ну что, давайте будем приступать к сборке. Сейчас отмываем шатуны, перепрессовываем поршневую, аккуратно, не перегревайте шейку. И, в принципе, укладываем коленвал. Работаем. Блок у нас собран, готов к установке. По кольцам верхней компрессионной маленько подровняли. Кто-то просил показать, как болтаются поршня на новом. Ну, это на камеру даже не передать, наверное, не видно. Во-первых, кольца держат новые, не закоксованные, ничего. Это плохо будет видно. Во-вторых, очень много масла мы наливаем, когда запрессовываем поршневую, прямо обливаем поршня конкретно. Поработает 1000-2 проедет, там уже надо смотреть, ну, мотор уже собранный. Так это не видно будет, конечно же. Естественно, все рукой крутится. Все легко и просто так первый, четвертый вверх выставляем. Сейчас ставим пластину для автомата, устанавливаем блок на автомобиль. Сальник, естественно, новый стоит у нас. Так, по поводу запчастей говорю еще раз, будьте аккуратны и бдительны. Ужас полный. Сейчас вот опять привезли 3 коробки запчастей, коробку обратно отправили, потому что вообще борфеют поставщики конкретно. Поняли, что от Made in China отказываются, так они что делают, просто наклейки даже на оригинальные ремкомплекты переклеивают, пишут Made in Korea. И отправляют. Но я же вижу, что корейская деталь, как она должна была выглядеть, то есть мы давно с ними работаем, да, и как вижу это, то есть это явно Китай, естественно, отправляем все назад. Все запчасти мы теперь открываем, что насосы полностью открываем, проверяем все, что масляный насос, что прокладки, что сальники, вообще все проверяем, потому как подделок, колец тоже уйма поддельных, ТПР, оригинальный, НПР, все подделывают, ребята, абсолютно все. Ну, ничего с этим не поделать, естественно. На это и дается гарантия, что какие-то моменты возникают. Естественно, все это дело меняем по запчастям. Ничего с этим не сделать в данное время. Так, ну что, давайте будем приступать к установке блока и потом покажем вам головку. То, что нам потребовалось для сборки блока. Очистители, герметики, очистители, в данном случае 3 баллона, так, третий на полу стоит. Использовали, промываем, еще раз говорю, капитально все, чтобы не было ни пылинки, ни соринки в кольцах, поршнях, в вкладышах, коленвале. Все продувать, промывать. Работаем дальше.
Так, ребят, блок у нас установлен, помпа стоит, промежуток привернутый, датчик коленвала привернутый. Крепление выпускного коллектора ставится после того, как поставим ГБЦ. Поверхность очищена, обезжирена, все хорошо. Она была ровная, поэтому фрезеровку не делали. Датчик обратного давления масла вернули. ГБЦ притерли, сальники заменили, раковины были не сильно большие, на удивление, то есть притирка все это дело убралось, сальники заменились и зазоры на выпуске подровнялись. На пуске как были 2 десятки, так и они остались, на выпуске маленечко подровняли. Также старую прокладку полностью всю убрали, обезжирили болты. Мобиловской смазкой промазали. Еще раз говорю, для чего мажем мобиловской смазкой, если их не промазать, они сухие. И, как правило, не дотягивают. То есть, раз протянули, и он встал. Дальше тянуть начинаете, такое ощущение, что он сейчас сломается и хрустом идет. Поэтому для этого мы мажем смазкой, чтобы он мягонько прошелся и протянул ГБЦ как положено. Обезжириваем обычным растворителем, то есть чистая тряпка берется и обезжиривается растворителем. Прокладка, естественно, оригинал, вот из-под нее бумажка лежит. Вот в этих вот местах обязательно герметиком сейчас побольше мажем. Это слабые места, у них постоянно потеют даже завода 2-3 года и начинается вот это вот место потевать. Поэтому мы стали мазать здесь гораздо больше герметиком. Плюс прокладка, она стальная и состоит из 2 листов стали. Загибаем стали вот эти вот листы и промеж этих листов тоже герметиком стали промазывать. То есть с завода это не мажется, возможно, поэтому потеет. Сейчас посмотрим, покажет практика, перестанет ли потеть, когда начали промазывать между прокладкой. Также саму остальную часть пробрызгиваем клеем. Как показала практика, тоже вещь хорошая. Приклеивать намертво прокладку ГБЦ. Ну, в принципе, здесь все. Здесь все. Пока протягиваем прокладку, корпус термостата, стартер, проводку прокидываем, шланги подцепляем. Ну, часа полтора работы есть. Давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. ГБЦ протянуто, корпус термостата, стартер, проводка, щуп, все это дело стоит. По цепи, напоминаю, вопросов не было, башмаки нормальные, трещотка на натяжителе тоже нормальная. Все это дело обезжирили, сейчас стыки герметиком промажем обязательно. Крышка тоже у нас отмытая, сальник, естественно, заменили, естественно, оригинал. Как отличить оригинал не от оригинала? Вот видите, железная каемка внутри, это оригинальный сальник. Когда вы смотрите внутрь, там видите не железная каемка, а резина залита, это подделка. Либо Made in China, либо подделка. Естественно, такие сальники ставить не надо, именно только вот железная каемка внутри. Также все это дело обезжирено, сейчас намазываем герметиком. Ставим ее, клапанная крышка и навесной, часа полтора автомобиль будем запускать по навесному. У нас там, помню, только ролик один под замену, натяжной шумит, остальное все было в норме. Ну, в принципе, как-то так, работаем дальше. Мотор у нас полностью собран, все готово к первому запуску. Старый антифриз выкачали, здесь уже какая-то непонятная субстанция когда-либо была. Сейчас, в принципе, был более-менее нормальный, но видно, да, следы красного вроде бы цвета. Бачок внутри окись дала, все это дело в пластик впиталось. Антифриз залили, ролик, естественно, новый стоит, вот он оригинальный, фильтр воздушный новый стоит, дроссель был, судя по всему, мыть недавно, но воздушный фильтр убитый насмерть. Сейчас стоит новый, катализатор не трогали, показала вам, все с ним замечательно. Так, ремонт вышел, наверное, там в районе 90 тысяч, там с небольшим. Вот что значит, в принципе, своевременное обслуживание, скорее всего, автомобиля было по поводу масла и фильтра масляного. Главное, фильтр масляный, сейчас очень часто приезжают с фильтрами AMD масляными. Ребят, их вообще ставить я не советую. Вы перед тем, как ставить, просто посмотрите внутрь в него, загляните в сам фильтр, сколько там фильтрующего элемента. Это, конечно же, трэш. Ну, зачем его ставить? На мой взгляд, он особо не фильтрует. Поэтому лучше МАН, либо оригинал. МАН тоже смотрите, чтобы это все было не Китай на повседнев, именно с английскими буквами. Потому что сейчас берешь некоторые МАНы, там иероглифы китайские, понятно, что за фильтр, не ставьте его. Опять-таки, своевременные были замены с хорошим маслом, поэтому насос живой, вкладыши. Сами все это видели, распредвалы тоже, это замечательно. Конечно же, естественно, и цепь ничего нигде не вытянулась. И это все деньги экономит. Мы не меняем то, что не нужно. Все вот эти цепи, особенно касается цепей, можно поставить, да, конечно же, но заводская цепь, она гораздо дольше проходит, чем даже путевая оригинальная новая цепочка. Плюс тому, что я еще говорю, очень много сейчас делают, как просто Made in China достают, там тоже есть клеймо и ложат Made in Korea. Хрен отличишь, только время покажет. А время покажет не очень хорошо. Поэтому, естественно, лучше ставить заводскую, потому что она вообще не вытянута. Проедет гораздо дольше.
Так, ну что еще? Обкатка мотора также 3000, не более 3000, там 200 километров проеду, 500 надо будет масло заменить с масляным фильтром. И, в принципе, больше никаких ограничений масла. Заливайте, пожалуйста, по допуску, не гуще 5,30. Это самое главное. И тогда у вас все, в принципе, будет нормально. Так, ну, давайте будем запускать и слушать, как это все у нас заработает. Первый запуск. Опа. Опа, опа, опа. Так, давление есть, аккумулятор есть, парковка, климат выключили. Так, еще раз. Пробуем. Так. Ну что ты, родная. Топливное. Опять-таки форсунка одна отцеплялась, травила все это дело. Так, теперь закроем. Стравила топливо, вот пока не накачалось. Ну что, запустился, работает ровно, никаких ошибок, ничего нет, давление пошло. Ну и по звуку слышно, что оно пошло, бывает, датчики продавливают и лампочка горит, но ты по мотору слышишь, что он работает тихо и с давлением масла. Так, сейчас будем прогревать до рабочей температуры, прогазовывать его минут 5, поднимать, смотреть, чтобы нигде ничего не сочилось, не бежалось, никакие патрубки, прокладки, колечки, сальники и тому подобное, потому что тьма, еще раз, громада инчины. Так, давайте послушаем снаружи, в принципе, все, пробег еще раз зафиксировали. Вот 12-й. Оп. Работает ровно, работает тихо, это самое главное. Ну, на этом заканчиваем. До новых встреч, до свидания.